Тріщина на найбільш жвавому Зміївському мосту, що сполучує два береги річки Мжа, з'явилась досить давно. Взагалі, міст побудований в 60-х роках минулого століття, і є сполученням обласного значення. Під Єврочемпіонат, що проходив в Україні в 2012 році, покриття мосту замінили, але тріщини знову швидко показались. Це насамперед пов'язано з тим, що тут часто проїжджають вантажівки і спецтехніка. Сама по собі конструкція моста, вона. когда передвигается по ней э, техника, машины, механизмы, особенно спецтехника, которая передвигается по этой дороге, потому что она является областного значения, и очень много проходит э, многотонажных э, машин, которые везут и груза такого, и сами весят. И э, большое количество груза перевозят. По своей специфике мост он играет, да, то есть играет и на стыках вот этих плит перекрытия образуются трещины, потому что асфальт был уложен в 2012 году, да, и уже в 2013 уже мы видели на этих стыках трещины по плитам, то есть это играет мост. Основній конструкції мосту тріщини не завдають шкоди, проте можуть вплинути на якість покриття. На їх місці могли утворитись ями. Таку проблему у міськраді вирішили попередити. В травні тріщини задули. В цьому году, в маї місяці, нам нами були виконані роботи по. скажем так как правильнее выразиться, задули специальной смесью эти швы, ну битумом с мелким щебнем э, эти трещины. То есть это очень эффективно, чтобы они дальше не разбивались и там не образовывались ямы. То есть сначала там компрессором был, выйдут оттуда вся грязь, весь песок, который там собрался, все это. Потом под... Опять же, під давленням туди вместе з бітумом і мелка щебня Щібня вот, була задута і виконана. Заділа три тріщини. Взагалі міст перебуває на балансі облавтодору. То ще одна проблема. А саме відсутність відбійників на дамбі перебуває поза компетенцією міськради. Проте Петро Кучков запевняє, що на таких ділянках дороги нормами та правилами відбійники не передбачені. Ну, адбойники на дамбі. что я вам хочу сказать, что эту дорогу мы передали, эта дорога находится на балансе службы автомобильных дорог области. И следит за ней, то есть это наш райавтодор и облавтодор. Скажем так, что касается отбойников на дамбе, я не знаю, насколько они нужны там, но, хотя они, раньше они были там, да, мы из городского бюджета мы не можем выделить деньги, чтобы их там установить. Что касается этих столбиков, как вы говорите, деревянных, это просто предупредительные столбики, чтобы люди видели, что там есть опасность. Отбойники ставятся там, да, там на мостах, на пропастях, где там это. На таких участках дорог, но это опять же, как мне объясняют дорожные службы, руководство дорожных служб, что возможно, то есть это позволяет по всем нормам и правилам устанавливать вот такие столбы с светоотражающими знаками.